Митя Фомин 10 лет спевал в одном из самых популярных российских у «Хай-фай». Набравшись до опыта и отримавши популярность, спевак захотел сольно подкорять терени шоу-бизнесу. А поддержки шукав у самого Макса Фадеева. Я очень долго ходил и буквально говорил, вот вы что, я же, я же великий. Мне же, мне, напишите мне песню, мне нужно, и все, вы меня не увидите. Вот напишите мне песню, все, я пойду на гастроль, мне больше ничего не надо. Вот, и да, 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 да. В общем, долгий. Это был процесс. В итоге я понял, что м -м, сразу ничего не получится. Митя Фомин сам себе продюсер, на ведь режиссер клипил. Можно подумать, что он прагне развиваться и свои силы в усих сферах, хотя не только у тему причина. Не буду скрывать, я, э, собственно, экономлю на этом очень много денег, и э, я учусь, я учусь сам со своими работами. Я понимаю, как, как, из чего состоит съемочный процесс, из чего состоит логистика э, монтажных работ, из чего состоит, э, собственно, сама, как порождается сама идея сценария. Мне это все безумно интересно, и мне, как, как человек, который собственный проект собирал сам по крупицам, с, с тех пор, как я ушел из группы, это было таким логическим продолжением мо моих, Іскані мої движень. за цей час. Фомін спробував себе у якості продюсера неформального гурту Єна. Їм він також кліп зняв, хоча на цьому співпраця й завершилась. Продюсерство не потягнув. Ось вирішив у кіно спробувати зіграти. Це, звісно, були такі проби-проби піра. Фільм такий, можна сказати, любительський. На мой взгляд, фільм був плохо знятий. Откровенно говоря, вот и я, я стараюсь об этом не говорить. говорі. Фомина називають одним з найяскравіших виконавців російської естради, і справа не у тому, що він має шалену популярність. Просто співак знає, як епатувати публіку. специального имиджмейкера у меня нету, но хотя я о нем мечтаю, чтобы это был человек, который занимался только мной. А в селяке имиджеви в даче, в выкручиваю себе на корость. Я закрываю глаза, он говорит, ну все, готово. Все <laughs> открываю глаза. Я такой, у меня челка выстриженная вот полностью, как овал, овал лица, и я сначала так, честно говоря, пешил. Потому что это было настолько необычно и настолько это было неожиданно даже для меня уже видавшего вида. Из этого сделал такую э, очередную пиар-историю. Но потом, спустя время, волосы стали отрастать и прическа мне стала очень сильно нравиться. Митя – жахливый шмоточник. Тому мой чистый свой гардероб хотя бы на рік. А российские ЗМИ выкручивают, что человек так вирішує подзаробляти. Да, я на аукционе продал свою футболку за 500 евро в которой я снимался в клипе на песню «Все будет хорошо». Эта футболка была подарена мне специально для, для, того, чтобы я поехал сниматься в новом, в новом видеоклипе, но эти деньги я не положил себе в караван. А ось про кохання Митя молчи! Хоча мы и чули про его деякі романы, але с 39 не поспешает. А у меня всегда свободное сердце. Вы знаете, оно имеет у меня такое свойство расширяться. Такова судьба.